ветераны и дети войны. Вас вовеки страна не забудет. Главный праздник цветущей весны. Пусть здоровье и силы прибудет. Поздравляем с победой вас. Вы нас тоже с победой поздравьте. К мирной жизни в торжественный час нас заветом отцовским направьте. Чтобы не было войн на земле. Вы ведь кровью своей заплатили. Чтобы мы жили в добре и тепле. Чтобы с нами вы рядышком жили. Пожелаю я вам долгих лет. Ведь без вас не таким будет праздник. Вы пример наш, вы как лучший ответ, что победа была не напрасной.